Добрий день. Тего прочитам свой припев на двете песню от Блажи Коноски «От возот и тайна». Из поезда. Вот он, взволнованный край голубой. В этом краю мое детство прошло. Обо мне эти горы плачут. Вон деревушка белеет на склоне. Что же не машут белым платком мне? Обо мне эти горы плачут. Поезд летит мимо гор и равнин. Жил-был когда-то там мальчик один. Обо мне эти горы плачут. Мысль часто сюда возвращает меня. Жизнь меня отправляет в другие края. Обо мне эти горы плачут. И тайна. Сколь угодно простой, ничтожной, поделись со мной любой своей тайной. Я скрою ее, как могила, надежно, пока стихотворением не станет. Благодарю.